Мы часто принимаем как должное ту фундаментальную роль, которую числа играют в нашей жизни. В наше время мы так заняты манипулированием числами ради подсчета, что многие из нас даже не подозревают, что они также содержат символическое значение. Цифры имеют не только количественную природу, но и качественную. Несколько философов, алхимиков и мистиков на протяжении всей истории связывали религиозные или мистические идеи с числами. Возможно, самым важным из них является философ и математик VI века до нашей эры Пифагор, который рассматривал числа как архе или фундаментальную субстанцию, лежащую в основе реальности. Он думал, что они обладают божественными свойствами и, как таковые, являются инструментами для общения с высшим существом. Таким образом, правильное понимание чисел может привести к пониманию основного структурного принципа Вселенной. Понятие, которое повлияло на область сакральной геометрии, изучающую геометрические узоры и формы, присутствуют в нем. Мир, потому что они считаются священными и, как считается, передают ощущение гармонии и порядка во Вселенной. В таких языках, как древнегреческий и иврит, не было арабской системы счисления, и в качестве цифр использовались буквы из их алфавитов. Древние греки практиковали изопсефию, при которой числовые значения букв в слове или имени складываются вместе, а затем сводятся к одной цифре. Те буквы, которые сводились к одной цифре, сравнивались и анализировались на предмет более глубокого смысла. Это восходит к пифагорейской традиции. Евреи делали то же самое с помощью практики, называемой гематрией, в которой они придавали мистический смысл словам и именам на основе их числовых значений, особенно в Кабале. В Китае числа ассоциируются со звуками, которые они издают, когда произносятся вслух. Некоторые числа считаются благоприятными или неблагоприятными. Например, 4 связано со смертью, а 8 с богатством. Подобные практики существуют во всем мире, что отражает склонность людей находить символическое значение и закономерности в числах и языке. Сегодня эта практика известна как нумерология, популяризированная в начале XX века. Пифагора считают отцом нумерологии из-за его интереса к мистическим свойствам чисел. Возрождение этой практики добавило новый уровень, а именно использование чисел для понимания самого себя. Эта практика широко распространена в эзотерических кругах. Числа сами по себе обладают психологическими значениями, и по их сочетанию, особенно по имени и дате рождения, можно составить представление о характере человека. Таким образом, у всех нумерологов, астрологов и психологов свои уникальные подходы, но их цель в сущности одна и та же – это извечная максима «познай самого себя». Швейцарский психиатр и психолог Карл Юнг заявил, что математика испортила ему школьный опыт. Учитывая это отвращение, можно было бы ожидать, что Юнг проигнорировал бы цифры и все, что связано с этим предметом. Но это не так. Юнг долгое время был очарован числами и стал рассматривать их как архетипы. Его интересовало, что коллективное бессознательное с незапамятных времен выражало о каждом из них. Натуральное число. Изучая алхимию, Юнг заметил, что многие авторы связывают мистические идеи с числами. Он полагал, что это были первые попытки описать общий порядок коллективного бессознательного как сумму архетипов. Числа существовали с незапамятных времен задолго до появления самого человечества и передаются в наследство животным и насекомым, которые хотя и не обладают таким же уровнем развития, как мы. Абстрактное математическое понимание, как у людей, они часто используют Basic. Навыки счета необходимы для выживания, навигации и общения. Таким образом, числа, по-видимому, являются самым простым и элементарным из всех архетипов, являясь самой основой всех остальных, и, следовательно, они являются изначальными образами, которые проникают глубже в глубины бессознательного, чем любой другой архетип. Юнг определяет число как архетип порядка, который стал осознанным. Число больше, чем что-либо другое, помогает внести порядок в хаос явлений. То, что они являются архетипами, вытекает из психологического факта, что натуральные числа, если им дать шанс, немедленно и свободно проявляют себя посредством мифологических и символических утверждений. По какой-то причине мы интуитивно чувствуем, что некоторые числа, такие как 7, заставляют нас чувствовать себя хорошо, в то время как другие, такие как 13, пугают нас. Это похоже на то, как если бы числа связывали нашу душу с тем, что находится за пределами нас самих. Четные числа привлекательны, поскольку создают симметрию, а нечетные, как ни странно, вызывают интерес.
В то время как мы сознательно используем числа количественно, бессознательное использует их качественно. Сны говорят на языке природы, который выражается в символах. Хотя числа могут появляться в снах явно, чаще всего они появляются неявно. Вместо того, чтобы видеть во сне конкретное число, вам может присниться, например, что вы находитесь на втором этаже здания, в комнате с 3 людьми или в круглом саду и так далее. Если обращать внимание на эти мелкие детали, то можно еще больше расширить значение снов и лучше понять их содержание. За десятилетия работы с пациентами Юнг пришел к выводу, что числа играют чрезвычайно важную роль в сновидениях, поскольку они часто используются психикой для выражения грядущих событий, к осознанию своего «я» целостной личности. Это индивидуальность, которая включает в себя сознательное и бессознательное содержание человека. Самость – это архетип целостности или то, что Юнг называет образом Бога. Числа являются структурными характеристиками символа самости и, как таковые, имеют решающее значение для индивидуации, для жизненного пути к психической целостности. Это не линейный процесс, а скорее циклический, который осуществляется путем обхода самого себя. Обычно считается, что числа были изобретены человеком и, следовательно, являются ничем иным, как понятиями величин, не содержащими ничего, что ранее не было вложено в них человеческим интеллектом. Но, по мнению Юнга, в равной степени возможно, что числа были найдены или не были открыты. В таком случае они являются не только понятиями, но и чем-то большим, автономными сущностями, которые содержат не только количество, но и определенные качества. Числа обладают жизнью, они не просто символы на бумаге. Как архетипы, числа обладают свойством предсуществовать сознанию и, следовательно, обусловливать его, а не быть обусловленными им самим. Их обнаруживают, поскольку никто не знал об их бессознательном автономном существовании, и они изобретаются постольку, поскольку они вводятся в человеческое сознание, с выводом об их присутствии из аналогичных данных. Это репрезентативные структуры. У людей нет идей, у идей есть люди. Юнг пишет, числа с отверстиями обладают той характеристикой психоидного архетипа в классической форме, а именно, что они находятся как внутри, так и снаружи. Таким образом, никогда нельзя понять, были ли они изобретены или открыты. Как числа они находятся внутри, а как количество снаружи. Поэтому я считаю, что по крайней мере с психологической точки зрения искомая граница между физикой и психологией лежит в тайне числа. Отсюда и поговорка, которая вполне уместна, что математику создал человек, но целые числа создал Бог. Психоид – это термин, введенный Юнгом, который относится к непредставимой природе всех архетипов, которые не полностью принадлежат ни психике, ни материи, но скорее превосходят и то, и другое, и все же служат связующим звеном между ними как объединяющий элемент. Это известно как Юнос Мандас «Единый мир», который представляет собой трансцендентальное единство существования, лежащее в основе дуальности психики и материи. Числа, как самые примитивные архетипы, становятся жизненно важными для понимания этой связи. Числа принадлежат обоим мирам, реальному и воображаемому, миру материи и психики. Они как видимые, так и невидимые, количественные и качественные. В связи с этим Юнг пишет: «Я всегда сталкиваюсь с загадкой натурального числа. У меня есть отчетливое ощущение, что число – это ключ к разгадке тайны. Числа – это автономные сущности, которые существуют независимо от влияния человека. Именно исходя из этих неотъемлемых истин, человек создал все сложные и продвинутые математические концепции и теории. Числа имели свое значение еще до того, как люди использовали их в качестве инструментов, однако в тот момент, когда они используются просто как инструменты для вычислений, они становятся сухими и теряют свое символическое значение. Юнг пишет, для первого математика число – это средство счета, для второго психолога это открытая сущность, способная делать индивидуальные утверждения, если ей дать шанс. Другими словами, в первом случае число – это слуга, а во втором – автономное существо. Юнг ввел термин «синхронность», чтобы объяснить, как внутренний образ, сон, мысль, видение, настроение влияет на восприятие, предчувствие и так далее.
может проявиться во внешнем мире, как если бы границы между психикой и материей разрушились. Например, тебе может присниться важный человек в твоей жизни, с которым ты не разговаривал много лет и с которым у тебя все еще есть незаконченные дела. Затем ты просыпаешься и обнаруживаешь, что тебе звонят с неизвестного номера, который, как ты позже узнаешь, принадлежит этому человеку, который мог бы появиться на твоем месте в последующих снах, но вместо этого появился наяву. Это просто совпадение. Внутренний образ человека каким-то образом проявился во внешнем мире. Синхронность основана не на причинно-следственной связи, а скорее на значимом соответствии событий. Синхронность также может проявляться непосредственно во внешнем мире, когда вы видите определенное число или набор чисел, появляющихся в вашей жизни снова и снова. Как будто вам посылают сообщение. Число 11 часов 11 минут – это обычная последовательность чисел, которую люди видят. Вы также можете найти числа, умноженные на 11, например, 22, 3 часа, 33 минуты, 444 и так далее. Эти повторяющиеся цифры называются числами ангелов. В числах есть что-то особенное, что, по-видимому, связано с синхронностью, поскольку их общими характеристиками являются сверхъестественность и таинственность. Однако, в то время как свойства натуральных чисел существовали с незапамятных времен, синхронные события – это акты творения во времени. Иными словами, они, по-видимому, связаны с внутренним развитием человека и некоторым образом зависят от него. Юнг называет синхронность парапсихологическим эквивалентом Юнос Мандас. По мере того, как Юнг становился старше, он все больше интересовался пониманием того, как каждое число обладает индивидуальной индивидуальностью, и хотел сделать еще один шаг к осознанию единства психики и материи посредством исследования. Архетипы натуральных чисел, особенно первые 4, встречаются с наибольшей частотой и имеют самое широкое распространение. Юнг начал делать заметки о первых 5 натуральных числах. Однако за 2 года до своей смерти он был слишком стар, чтобы продолжать этот проект, и передал свои записи одной из своих ближайших коллег, Марии Луизе фон Франц. После смерти Юнга она была опустошена и чувствовала, что больше не может продолжать этот проект. Но совесть не давала ей покоя, поэтому в конце концов она подняла эту тему и написала свою книгу «Число и время. Размышления, ведущие к объединению глубинной психологии и физики». Это, как известно, трудная работа, которую сама фон Франц назвала нечитаемой. Несмотря на ее сложность, она является важным разъяснением и развитием работ Юнга. Фон Франц углубляется в архетипические и символические значения, связанные с числами от 1 до 4. Она утверждает, что представления этого кватерниона архетипов обеспечивают динамические паттерны, которые лежат в основе всех процессов восприятия и формирования символов в психике, и объясняют структуру и преобразование материи. А что такое энергия в физическом мире? Фон Франц был поражен особенно после открытия квантовой физики в начале 20 века. Тем, что точно так же, как психика имеет числовые характеристики, встроенные в само ее существо, так же и природа. Она исследует, как сферы разума и материи, психика и физика имеют числовую структуру, намекая на то, что внутренние и внешние миры объединены, как если бы они были одним целым, что и делает возможной синхронность. Общая гипотеза фон Франца заключается в том, что все психические и физические явления являются взаимодополняющими аспектами одной и той же единой трансцендентной реальности. В основе всех физических и ментальных явлений лежат определенные фундаментальные модели поведения, называемые архетипами. Внешний мир каким-то образом содержится в нашем сознании, и в то же время наше сознание содержится в окружающем мире. Как вверху, так и внизу, как внутри, так и снаружи. Следовательно, по мере того, как человек погружается глубже в бессознательное, он также лучше понимает мир, потому что мы микрокосм, существующий внутри макрокосма. Теперь мы перейдем к интерпретации психологического и символического значения самых простых чисел от 1 до 4, используя произведения Юнга и фон Франца, Пифагора и его последователей, а также другие работы, такие как «Теология арифметики». Это Ямвлих и 3 книги по оккультной философии, вторая книга Генриха Корнелия Агриппы. С психологической точки зрения цифра 1 относится к первичному бессознательному состоянию. Это состояние недифференцированности, в котором мы еще не осознаем свой потенциал, который остается нераскрытым и неразвитым. Таким образом, это символизирует принцип индивидуации в состоянии нереализованного потенциала. Единицы – это не число от курицы до сковороды.
Это выражено в древнем символе Уробороса, изображающем змею, пожирающую свой собственный хвост. Юнг пишет, единица как первая цифра означает единство. Но это также и единство, единое абсолютное единство, индивидуальность и недвойственность, не цифра, а философская концепция, архетип и атрибут Бога монады. Неудивительно, что число 1 или монада обычно рассматривается как символ о единстве и происхождении всего сущего. Пифагорейцы использовали точку, обведенную кружком, чтобы символизировать монаду, бесконечный круг, центр которого находится везде, а окружность нигде, символ Юнос Мандас. Одно из предположительных происхождений слова «религия» происходит от латинского «religare». Задача состоит в том, чтобы воссоединить нашу раздробленную двойственную природу с единой. Точно так же слово «йога» происходит от древнего санскритского слова «юдж». Это соединение материального с духовным, индивидуального «я» с высшим «я». Целостность превосходит отдельные части. Как существа двойственной природы, возвышение– это движение к единству. Пифагорейцы вообще не считали единицу числом, потому что число означает множественность, а единица– единственное число. Единица– это начало всех чисел. Все остальные числа могут быть созданы из единицы путем добавления достаточного количества ее копий. Интересно, что умножение 111,111 111 раз само по себе равно миллиард 234,5 миллиардов 678 миллиардов 987 миллионов 654 321. Таким образом, монада проходит через все числовые ряды, через единый континуум. Благодаря своему ретроградному отношению к первичной монаде, каждое число тянется к своему преемнику. Этот переход от курицы к сковороде характерен для всех чисел. Хотя на пороге сознания числа кажутся отдельными сущностями, в бессознательном они взаимопроникают и накладываются друг на друга, как и все остальные архетипы. Единство само по себе является активным принципом, а число пассивным, потому что, когда единица умножается, она не производит никакого другого числа, кроме самого себя. Единица– это начало и конец всех чисел. Это источник всего сущего. Из монады возникает диада, которую Пифагор ассоциировал с дерзостью из-за ее смелости отделения от единого и тоской, потому что все еще существует чувство напряжения желания вернуться к единству. Это также связано с материей и рассматривается как зло. На самом деле 2 – это первое число, так как оно является источником полярности, света и тьмы, порядка и хаоса, и только оно делает возможным существование. В книге «Бытия» Бог восхвалял все 7 дней творения, заявляя, что это было хорошо, за исключением второго дня, первого дня творения. Происхождение разделения в творении. Алхимик Герхард Дорн говорит, что число 2 принадлежало Еве. По этой причине дьявол сначала искушал ее. Таким образом, между числом 2, дьяволом и женщиной возникла тайная связь. Этот дьявольский принцип двойственности стремился создать творение, противоположное Богу. Таким образом, это число является причиной разногласий, путаницы и несчастий. Однако это также число благотворительности, брака, взаимной любви и общества. Как сказано Господом, двое будут одной плотью. Лучше, чтобы двое были вместе, чем один, потому что если один упадет, другой поддержит его. С древних времен, как на Западе, так и на Востоке, четные числа считались женскими, а нечетные мужскими. Это также присутствует в алхимии. Двойка– это первое четное число, а также женский принцип. Практически во всех культурах и религиях мира встречаются два одинаковых демона или божественные фигуры, действующие как стражи входа в потусторонний мир. В психологическом смысле, в коллективное бессознательное. Например, в индуистской мифологии Джая и Виджая являются двумя стражами врат обители Вишну, известной как Вайкунтха, место вечного блаженства. В египетской мифологии божество Акер предстает в виде пары львов-близнецов, охраняющих солнечный диск, врата в потусторонний мир и Ламасу. Ассирийские божества-покровители, изображаемые в виде крылатых быков или львов с человеческими головами. Их ставили у входа во дворцы или города, чтобы отгонять злые силы. Идентичные копии фигур или объектов в снах или мифах указывают на тот факт,
что содержание только начинает достигать порога сознания как узнаваемая сущность, делая первый шаг к проявлению. Всякий раз, когда скрытое бессознательное содержание проникает в сознание, сначала оно проявляется как двойственное единство. По этой причине почти все космогонии начинают свои рассказы о возникновении мирового сознания с двойственности: близнецы-творцы, Бог и его помощник. Или, как в книге «Бытия», земля без формы и пустоты, над которой витает дух. Бог пошевелился. С психологической точки зрения цифра 2 символизирует конфликт, возникающий с целью раскрытия нашего внутреннего потенциала. Бессознательное играет компенсирующую роль, поскольку оно компенсирует одностороннюю тенденцию сознательного отношения человека. Юнг пишет: реальная жизнь человека состоит из комплекса неумолимых противоположностей дня и ночи, рождения и смерти, счастья и несчастья, добра и зла. Мы даже не уверены, что одно возобладает над другим, что добро победит зло или радость победит боль. Жизнь – это поле битвы. Так всегда было и всегда будет, и если бы это было не так, существованию пришел бы конец. Каждое человеческое существо рождается в райском состоянии, в изначальной целостности, благодаря чему младенец полностью погруженный в бессознательное, без развитого эго. Это состояние недифференцированности, когда человек наивно участвует в своем окружении в состоянии некритической бессознательности, принимая вещи такими, какие они есть. Индивидуальность младенца заключается в полном отождествлении с матерью, которая обеспечивает защиту, комфорт и питание. По мере того, как младенец растет и приспосабливается к окружающему миру, у него развивается эго, которое постепенно выходит за пределы «я». И таким образом начинается процесс распада, необходимый для обретения самости. Этот естественный процесс описан в мифе об Эдемском саду, где говорится о вкушении запретного плода. Другой версией является миф о Прометее, описанный греческим эпическим поэтом Гесиодом. Проделки Прометея разозлили Зевса, и он решил спрятать огонь от людей. Прометей крадет огонь обратно и отдает его человечеству, это приводит Зевса в ярость, и Прометей наказан. Зевс посылает первую женщину, которая будет жить с мужчиной, Пандору, которая носит с собой сосуд, из которого были выпущены печаль, болезни и смерть. Только одно осталось позади – надежда, очерчивающая. Это конец Золотого века. Платон описывает наше предшествующее существование как бессмертных душ в состоянии единства, до того, как наши души вернутся в тело, испив из реки забвения. Мы изначально знаем, что произошли из целостности, но мы забываем то, что когда-то знали. Таким образом, мы проводим свою жизнь в поисках того, что позволит нам вспомнить о целостности, которую мы когда-то знали. Похожая идея содержится в буддийском цикле рождения, смерти и перерождения, известном как сансара. Этот процесс включает в себя забвение прошлых жизней и переживаний с каждым новым воплощением. Цель состоит в том, чтобы вырваться из этого цикла через просветление. Короче говоря, мы рождаемся интегрированными, мы распадаемся и должны воссоединиться. Задача жизни – снова стать целостными, но на более высоком уровне сознания. Это непременное условие любой самореализации. Первичная взаимосвязь во всех наших жизнях – это двойственное отношение между эго и самостью, которое юнгианский аналитик Эрих Нойман назвал осью эго-самости. Далее разработанный юнгианскими аналитиками Эдвардом Эдингером и это Майкл Фартхэм. Эго не может существовать без поддержки «я», а «я» нуждается в эго, чтобы осознать это. Они обязательно связаны и вместе обеспечивают жизненно важную связь с человеческим сознанием. Эго подобно лодке, которая несет вас по бескрайнему океану бессознательного. Без него у человека не было бы никаких шансов противостоять аморальным бессознательным силам, которые являются проявлениями природы. Они не так озабочены, как мы, человеческими ценностями и этикой, но принадлежат к царству, более близкое к инстинктам, которое Юнг называет образы архетипами. Вообще говоря, приоритет первой половины жизни заключается в построении эго, образовании, взаимоотношениях, работе и так далее, отделении эго от себя. А во второй половине жизни человек обращается к своей внутренней жизни, мечтам. Медитация, созерцание и так далее. Однако это может быть чрезмерным упрощением,
поскольку процесс изменения между отделением эго от себя и объединением эго с самим собой не является линейным процессом, а, по-видимому, происходит по кругу на протяжении всей жизни, как в детстве, так и в зрелом возрасте. Эта связь, которая обеспечивает жизненную силу, может быть разорвана из-за детской травмы или если человек проводит свою жизнь, сосредоточившись исключительно на осознании своего эго. Но как разрешаются наши жизненные конфликты? Юнг пишет, само напряжение противоположностей достигает кульминации в освобождении, из которого возникает третье. В третьем случае напряжение снимается и восстанавливается утраченное единство. Из одного возникает два, но из соединения этих двух возникает третье. Этот третий элемент или триада – это то, что Юнг называет трансцендентной функцией, которая возникает из объединения сознательного и бессознательного содержаний. Если мы можем выдержать конфликт, который нас преследует, что-то происходит, он разрешается или примиряется. Тройка – это синтез тезиса и антитезиса, и таким образом она выполняет целительную функцию. Тройка символизирует разрешение нашего человеческого конфликта через то, что выше и не подвластно нашей воле. Но что мы провоцируем к существованию, сталкиваясь с нашим конфликтом, который является тем, что хотело проявиться в сознании в первое место. Алхимики называли это теоршем квид. Третья вещь – неопознанная мистическая сущность, возникшая в результате соединения двух известных противоположных элементов. В Китае последовательность чисел соответствует космическим ритмам инь-ян, где любая крайность противопоставляется, чтобы восстановить равновесие, и объединен в неописуемом и безымянном дао. Это приводит к парадоксу, заключающемуся в том, что силы противостоят друг другу, но они не находятся в конфликте, поскольку их объединяет третий элемент. Точно так же Гераклит верил, что фундаментальным принципом Вселенной являются изменения и что противоборствующие силы в конечном итоге объединяются, образуя гармоничное единство. Таким образом, мы можем сказать, что тройка состоит из того, что объединяет противоположности. Тройка служит символом динамичного процесса и является формулой всего творения. Вера или надежда на то, что третья попытка чего-то будет успешной, выражена в поговорке «третий раз – это очарование». Важно отметить, что тройка – это первое нечетное число мужского рода. Принцип. Поэт Вергилий поет «Бог радуется нечетным числам», а Шекспир говорит «в нечетных числах есть божественность». Юнг заметил, что идея религиозной троицы довольно древняя. Он пишет, триады богов появляются очень рано на примитивном уровне. Архаичные триады в религиях древности и Востока слишком многочисленны, чтобы упоминать их здесь. Расположение в триадах – это архетип в истории религии, который, по всей вероятности, лег в основу христианской троицы. Я бы упомянул в качестве примера вавилонские триады, из которых наиболее самые важные – это Ану, Бел и Эа. Эти триадические структуры богов и мифологических персонажей проявляются по-разному. Например, одна главная фигура, окруженная двумя спутниками, символизирует осознание единства своих внутренних противоположностей и появление единого в сознании. Например, в римской мистической религии митраизма бога Митру сопровождают две фигуры – Каутис и Каутопатис. Первая держит факел, направленный вверх, а вторая держит факел, направленный вниз. Триадическая структура также может состоять из трех одинаково важных и идентичных фигур, которые представляют собой предсознательную или более древнюю форму архетипа. Например, в древнегреческой и римской мифологии судьбы – это три сестры, которые управляют судьбами как людей, так и богов. Одна придет нить жизни, другая отмеряет нить, отведенную каждому человеку, и последняя перерезает нить жизни, когда у человека заканчивается время. Пришло время. В скандинавской мифологии их называют норнами. Мотив трех богинь был широко распространен в Древней Европе. Тем не менее, наиболее знакомая нам триадическая структура проявляется в виде трех различных божеств, имеющих одинаковое значение. В египетском мифе о сотворении мира есть три божества. Исида – богиня магии, материнства и плодородия. Осирис – правитель подземного мира, который является символом возрождения, и Гор – сын Исиды и Осириса с головой сокола, связанный с небом, светом и божественное царствование. В христианстве есть Троица – Отец, Сын и Святой Дух. В индуизме есть три мурти – Брахма – Творец, Вишну – Хранитель и Шива – Разрушитель.
Самый священный символ индуизма – Ом или Аум. Последний несет в себе тему созидания, сохранения и разрушения. Таким образом, несмотря на то, что число 3 выражает множественность, во многих отношениях оно явно сохраняет свое единство. Это триединство – это повторное открытие единства на более высоком уровне. Тройка рассматривается как символ совершенства и завершенности. Душа, тело и дух, начало, середина и конец, рождение, жизнь и смерть, прошлое, настоящее и будущее. 3 – это также символ мудрости, гармонии и благочестия. В герметической традиции синкретизм греческого бога Гермеса и египетского бога Тота имеет эпитет Трисмегист, трижды великий. К 3 годам мир становится совершенным. Он олицетворяет собой архетип мудрого старика и автора изумрудной скрижали, которая, как предполагается, содержит все знания и тайны мира всего в нескольких строках. Иллюзия обособленности – корень невежества. Есть два вида невежества: невежество, основанное на незнании, и невежество, основанное на неправильном знании, которое должно быть рассеяно. Мудрость равноудалена от всех крайностей, она состоит в примирении разделенных частей. Аристотель говорил о золотой середине, в которой величайшая добродетель находится между недостатком и избытком какой-либо черты характера. Например, уверенность в себе между самоуничижением и тщеславием. Земля – это среднее место между раем и адом. Божественная комедия Данте состоит из 3 частей – ада, чистилища и рая. Чистилище – это место очищения души, где сгорают несовершенства, ибо только истина выживает в огне. Шаманский космос состоит из 3 миров – срединного, подземного и небесного. Все это связано вместе центральной мировой осью Эксис Мунди, в центре которой находится дерево, колонна или гора, священные символы Я. Возможно, самый популярный образ – это изображение мирового древа. Это древо жизни, а также источник мудрости веков. В скандинавской мифологии оно называется Игдрасиль. Это могучее и священное ясеневое дерево находится в центре космоса, и вокруг него существует все остальное, включая 9 миров. Когда дерево дрожит, это сигнализирует о наступлении Рагнарёка, гибели богов и всего мира. Платон говорит о трехсторонней природе человеческой души. Тумос – это промежуточная область между разумом и аппетитом. В аллегории колесницы Платон изображает человека как возничего. Его толкают 2 крылатых коня – смертный темный конь, который спускается, и бессмертный белый конь, который поднимается. Возничий должен направлять эти 2 противоборствующие силы, чтобы следовать по пути добра. Триединство, добро, истина и красота коренится в философских и теологических традициях. 3 теологические добродетели – это вера, надежда и милосердие. Есть популярная поговорка «все хорошее приходит по 3 раза». Тройственный путь Аши считается основным принципом зороастризма: хорошие мысли, хорошие слова и хорошие поступки. В японской мифологии есть 3 священных сокровища – меч, зеркало и драгоценный камень, которые символизируют доблесть, мудрость и доброжелательность соответственно. Точно так же 3 сокровища или драгоценности являются основными добродетелями в даосизме. Лао Цзы утверждает, есть 3 драгоценности, которыми я дорожу – сострадание, умеренность и смирение. Проявляя сострадание, ты сможешь стать храбрым. Проявляя умеренность, ты сможешь отдавать другим. Проявляя смирение, ты сможешь стать великим лидером. Центральной концепцией в буддизме является триратна, которая напоминает ученикам о 3 основных учениях – Будде пробужденном и Дхарме. А также Сангха – духовная община. Волхвы преподнесли Христу 3 дара – золото, ладан и смирну, которые символизируют роль Христа как царя, священника или посредника между человечеством и божественным, а также Спасителя, принесенного в жертву. Сказки, которые, по мнению фон Франца, представляют собой чистейшее и простейшее выражение коллективных бессознательных психических процессов, часто содержат цифру 3. 3 брата или сестры, 3 животных, 3 предмета, 3 задания. Джин исполнил 3 желания и так далее.
Поэтому следует обратить внимание на символику чисел в сказках и на ту роль, которую они играют. 3 также можно рассматривать как число перерождения. Христос воскрес через 3 дня. Иона провел 3 дня в чреве огромной рыбы. Когда два круга накладываются друг на друга, получающаяся форма называется vesica piscis, буквально рыбий пузырь. Она напоминает ихтиса, символ рыбы, ассоциирующийся с Иисусом. Этот миндалевидный сегмент также называют мандорлой, в центре которого мы часто видим Христа. Это ипостасный союз, который описывает Христа как совершенного Бога и совершенного человека, обладающего одновременно двумя полными и различными природами. 3 – это символ совершенства. Однако Юнга интересовало не совершенство, а скорее целостность, а для этого необходимо несовершенство. Жизнь требует не совершенства, а завершенности, а для этого необходима заноза в теле, страдания от недостатков. Без этого нет ни прогресса, ни восхождения. Юнг посвятил практически всю свою жизнь тому, чтобы продемонстрировать огромное психологическое значение числа 4, символа осознания целостности. В своей книге «Ответ Иову» Юнг утверждает, что в христианской Троице отсутствует четвертый элемент, а именно темная сторона Бога, как компенсация светлой стороне Бога, а также женскому началу, земле и телу. Фон Франц утверждает, что тринитарному мышлению недостает дополнительного измерения. Она пишет, оно является плоским интеллектуальным и, следовательно, поощряет нетерпимые и абсолютные заявления. Ошибочно оценивать наше прозрение, наивно приписывая им вечную ценность. Когда индивид осознает это различие, происходит трансформация сознания, в результате которой эго больше не отождествляет свои прозрения с вечной истиной, а дистанцируется и становится способным к пониманию. Прозрение – это лишь одно из многих возможных откровений, содержащихся в неизвестной психической универсальной основе существования. 3 позволяет проявиться символу целостности, который не может быть достигнут, если увидеть эго как центр целостной личности или если мы отрицаем тень, неизвестные и скрытые качества самих себя. Это может привести к психическому дисбалансу. Правильные отношения выражаются в оси эго-самости, где внутренней и внешней жизни человека придается равное значение. Таким образом, можно осознать новую и уникальную главу в истории нашей жизни и прожить ее осознанно и по-человечески во времени и пространстве. 4 – это символ нашего «я», представленный мандалой. Психические образы целостности, которые спонтанно возникают в бессознательном, как правило, представляют собой четверицы или их кратные числа 8, 12, 16 и так далее. Мандала – это образ единства жизни. Обычно ее используют как инструмент для медитации на священную целостность мира. Она содержит математическую структуру, деталь, которая помогла Юнгу понять, что бессознательное каким-то образом использует свойства целых чисел. Он пишет, мандала символизирует своими центральными точками предельное единство всех архетипов, а также множественность феноменального мира, и является, следовательно, это эмпирический эквивалент метафизической концепции Юнос Мандас. Эти сооружения не только выражают порядок, но и создают его. Именно поэтому они обычно появляются во времена психической дезориентации, чтобы компенсировать хаотическое состояние или как выражение сверхъестественных переживаний. Точно так же, как тройка образуется из пары единиц и двойки, так и четверка связана с предыдущими числами. Это выражено в древней алхимической аксиоме Марии Пророчицы. Единица становится двумя, два становятся тремя, а из третьего получается единица как четвертая. Это означает, что число 3, взятое как единство, восходящее к изначальному единица, становится четвертым. Эта четверка понимается не столько как возникшая постепенно, сколько как ретроспективно существовавшая с самого начала. Мы можем сравнить это с тетраграмматоном, именем Бога в еврейской Библии, которая содержит 4 буквы Йод, Хе, Вав, он транслитерируется как Яхве Яхве. Здесь 3 разные буквы, причем четвертая является повторением второй. В этом смысле основное название – это триада. Но поскольку буква он удваивается, имя также является четверичным. Аналогичное понятие встречается в даосизме.
Дао породило одного, единое породило двоих, двое породили троих, трое породили все творение. Таким образом, мы начинаем с одного. И в итоге мы снова окажемся в одном месте. Как сказал Т.С. Элиот, в конце всех наших исследований мы прибудем туда, откуда начали, и впервые узнаем это место. Нам нужно слово, но число гораздо более важная вещь. По сути, число священно. Четверичность прежде всего является важнейшим архетипом. Квадрат, крест. Алхимики возводили круг в квадрат. Крест в круге, или для христиан Христос во славе. Квадратура круга – это символ философского камня, в котором заключены все принципы алхимии. На изображении сначала мы видим внешний круг, который символизирует целостность. Внутри него находится треугольник, представляющий соль, серу и ртуть. Тогда у нас получится квадрат. Когда все это соединяется вместе, мы снова получаем круг целостности. Это можно повторять до бесконечности. Гиппократ, считающийся отцом медицины, сформулировал концепцию юмора, согласно которой 4 телесные жидкости влияют на личностные качества человека. Эта протопсихологическая теория указывает на 4 типа личности – флегматика, меланхолика, сангвиника и холерика, которые можно сравнить с 4 основными психологическими функциями Юнга – мышлением, чувством, сенсорикой и интуицией, которые идентичны 4 элементам – воздуху, воде, земле и огню. Швейцарский врач и алхимик Парацельс сравнивал эти элементы с 4 духами природы – слифами, ундинами, гномами и саламандрами. Юнг пишет, как только бессознательное содержание попадает в сферу сознания, оно уже разделяется на 4. То есть оно может стать объектом переживания можно только благодаря 4 основным функциям сознания. Это воспринимается как нечто существующее. Это осознается, как это и отличается от того, это оценивается как приятное или неприятное и так далее, и наконец, интуиция подсказывает нам, откуда это пришло и куда направляется. Юнг использует уравнение 3 плюс 1 равно 4, чтобы выразить психологический факт наличия у нас 3 дифференцированных функций плюс 1 недифференцированная, называемая подчиненной функцией. Число 4 представляет целостность личности. Вот почему в психологии религии 4 означает подчиненную функцию. Для Юнга представляет собой необходимое дополнение к христианской троице, как темный женский элемент, завершающий троицу. Четверичность – это целостность. Однако из-за ее загрязнения коллективным бессознательным подчиненной функции очень трудно противостоять, поскольку она архаична, мистична и примитивна, являясь полной противоположностью нашей доминирующей функции. Например, подчиненной функцией мыслящего типа может быть чувство. Именно там вы, скорее всего, столкнетесь с тенью, которая также содержит в себе труднодоступное сокровище. Алхимики думали, что вся природа состоит из 4 элементов и что квинтэссенцией является их общая субстанция. Так что 4 элемента возвращаются к своему единству в пятом эссенция или эфир, материал, который наполняет тело. Это область Вселенной. Точно так же Платон сравнивал эти 5 элементов с 5 твердыми телами Платона, пятое из которых Бог использовал для расположения созвездий на всем небе. Одним из самых важных учений в буддизме являются 4 благородные истины, которые представляют пробуждение и освобождение Будды, а также потенциал для его последователей достичь того же освобождения, что и он сам. Английский художник-визионер Уильям Блейк говорит о 4 типах видения, каждый из которых обладает возрастающей интенсивностью. Самый главный из них – это четырехкратное видение, проблеск вечности, благодаря которому самые маленькие вещи в мире содержат космическую истину для тех, у кого есть глаза, чтобы видеть. Он пишет: чтобы увидеть мир в песчинке и небеса в диком цветке, держи бесконечность на ладони, из твоей руки и вечность через час. Классическая философия и христианская теология говорят о главных добродетелях – благоразумии, справедливости, силе духа и воздержании. 4 евангелиста – Матфей, Марк, Лука и Иоанн – ассоциируются с херувимами, крылатыми химерами с 4 лицами, обычно описываемыми как лица льва, быка, человека и орел. Эта ассоциация известна как тетраморф. Херувимы – это движущие силы Афаним,
колес огненной колесницы Бога, которые выглядят как 4 колеса внутри колес, находящихся в постоянном движении и покрыты глазами. В книге Откровения 4 ангела стоят на 4 углах земли, сдерживая 4 ветра земли. Земля. Также появляются 4 всадника апокалипсиса, которые часто отождествляются как олицетворение смерти, голода, войны и завоеваний. Согласно прозаической Эде в скандинавской мифологии, 4 карлика поддерживают небо, поддерживая мир после того, как он был создан богами. Существует 4 времени года – весна, лето, осень и зима, и 4 стороны света – восток, запад, север и юг. В различных мифологиях и культурах 4 ветра ассоциируются с определенными божествами, представляющими стороны света. Жители Месопотамии отождествляли их с 4 крылатыми существами, 3 из которых мужчины, а 1 женщина. В Китае есть 4 символа: лазурный дракон Востока, белый тигр Запада, черная черепаха Севера и алая птица Юга. Римский поэт Овидий говорит о 4 эпохах: золотой век, справедливость, мир, счастье, изобилие ресурсов. Серебряный век – сельское хозяйство, архитектура, смена времен года, конкуренция и социальная организация. Бронзовый век – упадок нравственности и рост насилия и Железный век – самая низкая точка в истории человечества, нечестие, жадность, преступность, моральный упадок. Та же тема прослеживается в 4 югах или мировых эпохах ведической астрологии. Четверка называется тетрадой, и в раннем пифагорействе она ассоциируется со справедливостью. Сумма первых 4 чисел равна 10, которое Пифагор считал самым священным числом из всех. Все вещи происходят из 10, что символизирует единство, возникающее из множественности. Это присутствует в тетрактисе, священном пифагорейском символе, которому посвященные должны были принести тайную клятву, поскольку именно в нем содержится источник и корень вечной природы. Это треугольная фигура, состоящая из 10 точек, расположенных в 4 ряда. Первый ряд или одиночная точка – это Бог, второй ряд – дуальность, третий ряд – союз материи и духа, а 4 ряд представляет квадривиум 4 пути. Арифметика, музыка, геометрия и астрономия. На этом заканчивается психологическое исследование чисел. Теперь мы рассмотрим некоторые эзотерические значения чисел от 5 до 10. Число 5 – это сумма первых четных и нечетных чисел 2 и 3. В алхимии оно символизирует священный брак мужчины и женщины, солнца и луны, короля и королевы, анимы и анимуса. Это приводит к объединению противоположностей и созданию философского камня или я. Пифагорейцы называют пентаду отсутствием борьбы, и она связана с жизнью и жизнестойкостью. Существует 5 чувств – зрение, слух, обоняние, вкус и осязание. 5 – священное число в христианстве, так как Христос получил 5 ран во время своего распятия, гвозди на его руках и ногах и рана от священного копья, пронзившего его бок. Эти раны всегда были предметом молитвы и созерцания. Благодаря его ранам мы исцеляемся. 6 считается первым совершенным числом, поскольку оно является одновременно суммой и умножением первых 3 чисел. Совершенство 6 дней показано в книге Бытия, где рассказывается о 6 днях творения, когда Бог увидел, что все, что Он создал, было очень хорошим. Это и есть космический порядок и гармония. На 6-й день человек был создан по образу и подобию Божьему. 7 считается самым мистическим из всех чисел. Это число символизирует полноту и завершенность, поскольку именно в этот день Бог завершил свою работу, благословил ее и отдохнул. Таким образом, этот день известен как суббота, день покоя. 7 – самое часто повторяющееся число в Библии. Из нечистых животных Бог велел Ною взять в ковчег 1 пару – самца и самку. Но из чистых животных и птиц Ной должен был взять 7 пар. Это число очищения. «Пойди и омойся в Иордане 7 раз, и плоть твоя восстановится к тебе, и ты будешь чист», божественной хвалы 7 раз в день. «Каждый день я восхваляю тебя за твои праведные суды». Согласно божественному замыслу, 7 человек были названы ангелами или Богом еще до их рождения. Существует 7 цветов, 7 дней недели, названных в честь 7 классических планет, ассоциирующихся с 7 римскими богами.
В митроизме существовало 7 степеней посвящения, связанных с 7 планетарными сферами, через которые душа поднималась в рай. В Древней Индии существовало 7 архангелов, 7 таинств, 7 смертных грехов, 7 чакр, 7 просветленных мудрецов и так далее. В иудаизме и исламе существует 7 небес. Число 8 часто ассоциируется с бесконечностью, учитывая его форму. Его симметрия предполагает баланс и гармонию, и оно кратно 4. Китайцы считают это число самым счастливым, так как его произношение ба звучит как фа. В буддизме благородный восьмеричный путь– это фундаментальное учение, состоящее из 8 ступеней, ведущих к просветлению. 9– это наивысшее однозначное число, символизирующее конечное достижение и завершение цикла. Это символ духовного достижения и возвращения к божественному. В раю Данте 9-я небесная сфера является самой подвижной. Это последняя сфера Вселенной, управляемая непосредственно Богом, и обитель ангелов. Отсюда Данте поднимается в Эмпиреи, обитель Бога, где он переживает невыразимое единение с Богом. Платин, основатель неоплатонизма, известен своей книгой «Энеады», составленной его учеником в 6 группах по 9 трактатов. Для неоплатоника высшей целью жизни является единение с тем, что они называют единым, достигаемое с помощью теургии. Девятка посвящена 9 музам, вдохновляющим греческим богиням. Есть также 9 хоров ангелов, расположенных в иерархии, основанной на их близости к Богу. И, наконец, 10– это универсальное число, полное, означающее полный жизненный цикл. В Библии есть 10 заповедей, а в еврейском мистицизме каббалистическое древо жизни состоит из 10 сферот, или сфер, которые являются эманациями бесконечности. Как мы уже упоминали, Пифагор считал декаду самым священным числом. Она возвращается к единице, откуда и появилась, так что все, что течет, возвращается обратно к тому, откуда оно начало свое движение. Вода возвращается в море, тело возвращается на землю, время возвращается в вечность, дух возвращается к Богу. Декады– это предел всех чисел, потому что они движутся своим курсом, вращаясь вокруг него. Сумма частей любого числа, пока оно не сведется к одной цифре, всегда находится между 1 и 9. На этом мы заканчиваем краткое изучение чисел от 5 до 10. А теперь, возможно, было бы неплохо вернуться к предыдущим основным темам. Мы начали с того, что подчеркнули важность чисел, как обладающих не только количественными, но и качественными свойствами. Для Пифагора они были божественными. Мы упомянули, как в древние времена люди связывали мистический смысл со словами и именами, основываясь на их числовом значении, что стало основой нумерологии 20 века, которая стремится понять личность через цифры. Затем мы рассмотрели, что число является самым примитивным архетипом и обеспечивает жизненно важную связь между материей и психикой, объединенными единым миром, что объясняет синхронность. Однако наше основное внимание было сосредоточено на психологическом исследовании первых 4 чисел, которые формируют основу для всего остального. Из всех чисел, и поэтому неудивительно, что они являются наиболее часто повторяющимися в психике. 1– это состояние единства, недифференцированности и потенциала. 2– источник конфликта заключается в том, чтобы довести потенциал до сознания. 3– разрешение этого конфликта посредством синтеза. 4– интеграция бессознательного в человеческое сознание с целью продвижения к целостности, возвращению к единству на более высоком уровне сознания, что замечательно символизирует миф о сотворении человека и цель жизни. Перефразируя Пифагора, число правит Вселенной.